что нужно покупать, чего не нужно покупать. Обязательно покупайте силиконовые крышечки для пинцетов и храните их в пеналах. Очень рекомендую. Хранился он неправильно, доехал он неправильно, замерз он, перемерз, неважно, он просто уже испорчен. Такой смешной случай с Лавли вот произошел. Я не могу оставить без внимания вот эту вещь. Раз уж мы идем по препаратам, давайте продолжим с ремуверами. Я вообще топлю за то, чтобы использовать гелевый ремувер, потому что он крайне быстрый, он просто нереально быстрый. Вот у меня из старых запасов еще сохранился вот этот гелевый, и там его просто нужно, ну вот совершенно капелюсечку, во-первых, поэтому он, ну, я им пользуюсь уже очень долго, а во-вторых, он настолько быстро снимает. Если мне нужно чуть-чуть потянуть время, я использую крем, но если мне нужно вот прям все легли и очень быстро работаем, тогда это только гелевый ремувер. Понятное дело, что когда клиент приходит, и вы там что-то, у вас какая-то заминка, вы можете использовать кремовый, пока вы там его нанесете, пока время экспозиции должно быть. То есть в этом случае можно использовать кремовые. Я сейчас покажу, которые есть у меня. Но начну с истории. Самая старая, самая первая, с чего я начинала, это вот эта страшная вещь. Возможно, кто-то ее помнит еще. Это жуткий кошмар, когда я еще не умела наращивать и только обучалась. Ну, как обучалась, сама обучалась. Я понимала, что нужно их нарастить, а как их снять-то? И вот однажды попользовалась вот этой ужасом. Короче, эта вещь, она абсолютно непригодна вообще ни для чего. Это реально жуткая жуть, которой пользоваться вообще не стоит. Но я знаю обучение, на которых, кстати говоря, рекомендуют использовать, ну, типа быстро. Это запрещено. Для глаз клиента это страшная вещь. Кремовый-то страшная вещь для глаз клиента, а вот это нет. Вот этот ремувер жидкий, который можно перепутать с клеем, да, будьте осторожны. Можно использовать, но опять же за счет этой жидкой консистенции он очень быстро испаряется. И то есть если прям какую-то точечку надо убрать, то можно жидким, но все-таки удобнее работать гелевым. Сейчас я в руках держу моих фаворитов на сегодняшний день, которые у меня есть сейчас, которые я использую. Это кремовые ремуверы Lash Go и MAC. На сегодняшний день они мои фавориты. Остальные фавориты я вот сюда вот прикреплю. Их не очень-то много, но эти ремуверы реально имеют классную консистенцию, во-первых, а во-вторых, они очень быстрые. Буквально вы их нанесли, и через несколько минут вы уже готовы снимать искусственные ресницы. И все, он уже работает, он уже снимает. Чего нельзя сказать о других препаратах. Есть ремуверы, которые даже невооруженным взглядом видно, что они сделаны из одной бочки, просто их покрасили разными цветами. Помимо того, что их неудобно вообще наносить, потому что они крошатся, разваливаются, то есть буквально невозможно их нанести на ресницы. Первое, что они абсолютно похожи по текстуре, они имеют неприятную текстуру, они как будто скатываются на пальцах. Но вот эта крошащаяся вот эта вот штука, она совершенно неуместна, когда мы работаем с снятием, тем более с быстрым снятием. Это к скорости вообще никакого отношения не имеет, но и к безопасности тоже так себе. Все эти коробочки, они вот примерно одинаково выглядят. Покажем вот так. Вот так. Их видно невооруженным взглядом. Вы можете понять, что это все туфта, которая есть также у меня в статье, которую я, не задумываясь, просто выбрасываю в ведро. Это демонстрационный вариант, что точно не следует использовать. Подытоживаю с ремуверами. Лучше использовать гелевый. Инструкция по снятию есть у меня уже во всех открытых доступах. И видео, и файл, и в текстовом формате. Абсолютно в любом вы можете это все найти. Но есть и очень быстрые кремовые ремуверы. Остается самая обширная часть. Это, соответственно, искусственные ресницы. Но прежде давайте посмотрим вообще, что за есть коробочки, на чем вы работаете. Я не знаю. Я работаю на планшетах. И вот такие вот коробки, вот такие лэшбоксы, они меня очень будут
выручает. Это мой рабочий главный лэшбокс. Я не знаю, где я его купила. По-моему, на Озон заказала. То есть я не знаю, чья это фирма, но вот он абсолютно симпатично выглядит. То есть деревянный, на него хорошо клеятся ленточки, на него хорошо... Это какой-то страшный планшет. У всех мастеров есть страшные планшеты. Я сейчас покажу симпатичный. Вот, достаточно симпатичный планшет, который достоин демонстрации. Очень легко клеятся на него ленточки, то есть совершенно спокойно потом снимаются. То есть вот такой вариант для того, чтобы нарастить ресницы, чтобы вам было удобно. Более того, вот в эту крышку этот планшет вот таким образом еще и вставляется. Можно и вот так его использовать. Здесь поставить там какую-то луночку для клея. Такой вариант совершенно бюджетный, и он, по-моему, абсолютно универсальный. То есть вот такие вот лэшбоксы использовать можно и нужно. Они классные. Выбирайте такой, который вам подойдет по ценовой политике, а также визуально будет вам нравиться. Я использую много планшетов, я миксую много цветов и толщин, и изгибов в одном наращивании, даже просто клиентском. Поэтому и черные, и коричневые, и 0,7, и 0,6, там, и 0,5, их нужно уместить как-то в одной зоне, чтобы не менять постоянно планшеты. Поэтому я располагаю вот таким образом на большой планшет разные длины и толщины. Беру один лишь планшет и, соответственно, все с него собираю, все искусственные ресницы, которые мне нужны. Таких планшетов у меня очень много. Здесь постоянно у меня и коричневые, и черные, и если мне нужно, я добавляю там какие-то цветные ресницы, 0,5. То есть, чтобы очень быстро все это миксовать между собой, нужно, чтобы было вот удобно. Я очень люблю миксовать цвета, разные оттенки коричневого, например, или черный с коричневым. То есть вот эти все варианты, они мне очень нравятся, именно сочетание цветов. Я сейчас еще буду показывать ресницы, и с коричневым уделю чуть побольше времени, чем планировала. У меня все очень сдержанно, очень легкое, то есть такая эстетика, которая не предполагает каких-то безумств и сочетания цветов. Однако вот это не показать не могу. Эту палетку великолепную мне подарила Лена Базуева на чемпионате. Это просто потрясающие какие-то цвета. Там и зеленый, и рыжий, и коричневый, и красный. Его можно использовать просто в одном наращивании. Это очень такое фантазийное. Но для меня это супер фантазийное. А если сделать лучи из этих ресниц и плюс там сделать какую-то черную или коричневую основу, в общем, короче, для таких ресничек, ох-ох-ох, можно много всего придумать. Вот у Allure, кстати, очень много разных цветных ресниц. То есть цветные ресницы у них реально классные. Я не люблю цвет, поэтому я не считаю нужным уделять ему много времени. Вот у меня есть миксы от Lemat. Покупаете одну растяжечку и из нее можете собрать какое-то более-менее симпатичное наращивание. Не обращайте внимания на то, как выглядит эта палетка. Я немного позже уделю время и расскажу, что с ними происходило именно с Барбарой. Но вот такие цвета тоже неплохие. То есть с цветными наращиваниями я не сильно люблю работать, поэтому у меня все такое более сдержанное и классическое. А также хочу показать вот такие ресницы с зелеными кончиками. У меня есть очень привередливая одна клиентка, не привередливая, а требовательная. Так вот, мы очень долго выбирали именно черные ресницы нужной толщины, нужной насыщенности цвета и с определенным оттенком зеленого кончика. И вот эти ресницы от Lovely стали просто идеальным вариантом. И толщина плотная, и цвет кончика очень насыщенный. Он не какой-то не болотный, не такой, не какой-то не бледный, он именно насыщенный, яркий зеленый цвет. Давайте пойдем по классике. Черный. Из сегодняшних фаворитов, чего я больше всего использую, это Lash Go, например, черный цвет. У Lash Go очень хорошее качество волокна, мне нравится. Не только в 0,1 толщине, 0,10 вообще у меня достаточно редкая толщина. Однако для учеников, например, супер отличный вариант, для новичков это замечательно. Черные насыщенные ресницы, Really, Lash Go, Be Perfect, еще один главный мой помощник. Вот такие ресницы от MAC. MAC это дочернее предприятие Барбары.
Так вот, это очень даже неплохой вариант, и он является бюджетным. Он немножко ниже прайсом, чем Барбара. И приблизительно на уровне Рили. И вот мой любимчик еще есть Эшель. Эшель вообще замечательная фирма. Мне очень нравится, когда вот эту полосочку всю коробочку можно вытаскивать, потому что лезть пинцетом и доставать необходимую длину немножко неудобно. Для этого нужен какой-то вот такой старый древний пинцет, который не жалко использовать. А когда вот эта досточка достается, это вообще очень удобно. Я всем производителям рекомендую именно делать вот эту достающуюся досточку, потому что у Рили, например, она не достается. У Мака тоже. У Энигма достается. По черному, пожалуй, все. Давайте коричневый разберем. Обожаю коричневые цвета. Так вот, начну тогда сразу с Энигмы. У Энигмы очень красивая элька, именно такая дерзкая элька, когда у нее короткая ножка, и вот этот свободный кончик, он очень длинный и прямо вот распахивает взгляд. Это классный изгиб, но, блин, Энигма дорогая, и вот эти эльки коричневые фиг найдешь, особенно в коротких длинах. Поэтому за ними, конечно, я охочусь как могу, но не всегда удается купить именно короткие длины, например, такие как семерка, восьмерка в Элис Гибе в коричневом, 0,7. С 0,1 нет проблем. У Энигма одна из самых красивых реально вот цветов и самый красивый изгиб. Клиенты их очень любят, они выглядят потрясающе. У Рили элька немножко более плавная, то есть сам изгиб, ножка чуть побольше, они больше напоминают такой изгиб М приблизительно. То есть если вы хотите какой-то дерзкий результат, то у вас его не получится с ресницами вот такими, например. Обратите внимание опять же на подложку. Она такая некрасивая, старая и страшная. Я чуть позже объясню, что с ними происходило. И вот такие вот коричневые эльки от Барбара, они приблизительно идентичны с элькой от Энигма. Вот у Энигмы все хорошо. И цвет красивый, и все достается, все удобно, выглядит симпатично. Короче, классные ресницы, вот именно эльки я люблю. Остальные как-то нет, вот именно в эль коричневом, вот это мои фавориты, одни из. Дорогие, блин. Давайте уже про Барбара, а то хожу вокруг да около, сейчас расскажу. Короче, у Барбара сейчас вот такой дизайн. Они все стали такие, ну, минималистичные, такие все лаконичные. Раньше это выглядело вот примерно вот так. Я обещала рассказать, что произошло с вот этими палетками. Вы видите, какие они внутри страшные. И здесь можно увидеть, и здесь можно увидеть вот такое вот что-то непонятное. Это, короче, рассказываю, этим палеткам уже реально очень много времени. Я их покупала, если не соврать, ну, году в 2016, наверное. И они переезжали огромное количество переездов из разных городов в разные места, кабинеты и все такое. И вот однажды эти палетки, и не только эти, кстати говоря, настиг потоп. Все это намокло. И представьте себе, что Барбара просто высохли. Я даже вообще я даже ничего с ними, никаких действий не предпринимала, чтобы их спасать. Они просто высохли, и получилось то, что получилось. То есть внутри подложка испортилась, но ни лента, ни липкая лента, ничего не отвалилось. Я сейчас спокойно могу просто ими работать, чем я, собственно, и занимаюсь. Нигде ничего не оторвалось. Качество волокна вообще не пострадало. Они реально лежат уже по 8 лет. К слову, с некоторыми другими материалами как раз-таки вот происходила вот такая вот история. То есть они, несмотря на то, что не очень долго времени я их использовала, то есть, ну, вот так вот все это отрывается. Хотя это бренд, я его закрыла, да, не видно, ну, кто знает, тот поймет. Хотя этот бренд, он был один из самых дорогих на тот момент, когда вот я работала с коричневыми ресницами. Ну вот, есть у меня 930 рублей стоила эта палетка в 2016 или 2015 году. Это было очень дорого, реально. И заметьте, что эти ресницы не подвергались никаким потопам и так далее. Они не выжили
А Барбара просто, они остались жить, несмотря на то, что их ждали просто тысячи каких-то нереальных испытаний. Это просто потрясающе. А также потрясающе то, что Барбара делает вот такие вот ресницы, делала 0,3. Это мои самые любимые чемпионские ресницы. Я берегу их как зеницу ока. Я их использую только исключительно на чемпионатах. Это ресницы 0,03. Это совершенные тонюськие, несмотря на их тонкую толщину, они отличные. Я собирала с ними такие невероятные пучки, которые просто занимали не только призовые места, а они просто повергали в шок вообще всех судей и всех тех, кто знает, как работать в объемных техниках. Жаль, что этой линейки больше нет, и я настаиваю, чтобы ее производство возобновилось. Я вообще заметила по поводу толщин, что никто не использует 0,5, никто не использует 0,3. То есть основная толщина как будто бы сейчас на сегодняшний день закрепилась, это 0,7. Хотя это вообще неправильно, потому что собрать пучок из 0,7, даже если это четверной объем, конечно, это быстро. Однако для чемпионатов эта работа совершенно не серьезные, и они не симпатичные. Они не дают такого визуального эффекта, вот этой легкости, воздушности, как, например, дают 0,5 и даже 0,3 ресницы. Я понимаю, конечно, рынок, есть определенный спрос. И, естественно, но если никто не покупает эти 0,3 ресницы, нафиг их производить, их просто убирают или вовсе не включают в план того, что нужно запустить вот такую линейку. Но я все-таки остаюсь при своем мнении, что обязательно нужно использовать тонкие ресницы, особенно на чемпионатах. Чем больше объем, тем тоньше должна быть толщина. А с коричневыми тоже интересная история. Все мастера и клиенты просто с ума сошли на цвете этот dark brown. Этот dark brown уже набил оскомину. Я не понимаю, почему dark brown имеет такую высокую популярность. Он, конечно, уместный. Этот цвет имеет место быть в наращивании, но он не подходит каждому. Его не нужно пихать просто в каждую дырку и в чемпионатах постоянно делать работы, которые полностью сделаны там на 0,7 темно-коричневый. Темно-коричневый не идет всем, вы поймите. И это совершенно несусветная глупость говорить, что на чемпионате нужно миксовать цвета. Я вообще с этим не согласна, потому что есть моменты, когда коричневый цвет вообще не нужен. Коричневый цвет переоценен. Именно тот цвет, который называется темно-коричневый dark brown. Иногда достаточно просто сделать наращивание только в черном цвете и все. Помните о том, что чем тоньше ресница, тем, соответственно, наращивание выглядит легче и цвета уже незаметно. Поэтому, если у вас темная девочка, опять же, на чемпионате или просто клиент, не обязательно делать ей вставлять эти коричневые вставки, нафига они вообще нужны, непонятно. Нужно уметь правильно работать с цветами, а не просто бездумно толкать туда этот коричневый цвет, где он совершенно может быть вообще неуместен. Конечно, микс цветов, особенно коричневых, он имеет место быть, безусловно, но такие цвета, как, например, вот у Lash Go есть латте, это светлые оттенки. Также у меня сохранился старый лавли, тоже рыжие, светлые оттенки коричневого. У Барбара есть похожие. Также есть оттенки немножко с красна у коричневых ресниц. Они все имеют место быть, их также нужно миксовать. Рыжие таракани ресницы, их нельзя забывать. Даже соединяя два цвета, темный, например, и светлый коричневый, вы получите гораздо более симпатичное наращивание, чем просто закрыть все в темно-коричневом цвете. Изучайте материалы, делайте это с умом, делайте так, чтобы это было красиво. Есть модели, которым реально подходит коричневый цвет, таракани, вот этот вот рыжий, его незаслуженно забыли, а черный тоже незаслуженно забыли, а коричневый dark brown переоценили просто неизвестно зачем. Есть интересная палетка, вот эта. Нам потребовалось с коллегами очень много времени, чтобы понять, это какой вообще цвет.
Это черный, это синий, это серый, вообще непонятно. Но все-таки это черный цвет, просто он настолько тонкий, это C07, что он отдает не то что синевой, а как будто бы серым цветом. Это замечательный цвет для чемпионатов, вот как раз-таки, когда нужно смиксовать какое-то вот классное наращивание. И есть, например, в оттенке волос что-то вот такое холодное, серое, или, например, в радужке глаз. Вот такие варианты как нельзя кстати. Их нужно иметь при себе, на них нужно обращать внимание, и такой микс смиксовать с угольно-черным очень здорово. Короче, ресниц получился завал. Я все, что могла, приблизительно то, что я использую сейчас. Вы видели, что многие палетки открыты, там какой-то бардак в них происходит. Но это и показывает то, что я этим всем работаю, эти все мои материалы, которые мне нравятся, они мне нужны. И даже если эта палетка лежит, там, не знаю, несколько лет и ждет своего часа, пусть она лежит. Я все-таки уверена, что материалы должны быть разнообразными, не стоит делать упор именно на один какой-то бренд. Я понимаю, что у нас есть личная симпатия, например, или к основателю, может быть, этого бренда, и мы, соответственно, стараемся использовать там только его, выказывая свое уважение. Однако есть такие вещи, которые у бренда получаются лучше всех, а другая вещь, ну, просто-напросто не получается. Такие моменты есть, ничего в них нету страшного. Если эта вещь не работает, она требует либо вообще удаления из списка материалов, которые можно купить, либо она требует какого-то тотального рассмотрения и изменения, может быть, формулы какой-то или чего-то другого. Как, например, с этими ремуверами, но они действительно недостойны того, чтобы с ними вообще работать. Если у бренда недостаточно цветовой палитры, например, то, конечно, я буду их заменять. В материалах, конечно, одно из главных условий — это то, что производитель должен следить за качеством своей продукции. В любом случае, мастер по наращиванию ресниц сам для себя создает условия для работы, и он сам выбирает те материалы, с которыми ему классно и здорово. Я попыталась сегодня продемонстрировать некоторые преимущества или недостатки каких-то определенных брендов. То, чем я пользуюсь сама, и, соответственно, этим и рекомендую пользоваться вам, если у вас есть какие-то сомнения по поводу выбора того или иного материала. Если что-то из перечисленного стало для вас полезным, классно, пользуйтесь на здоровье. Я прикреплю ссылки, поэтому смело можете пользоваться моими материалами. До новых встреч!